Солигорск для меня – это город, в котором я родился и вырос. Город, в котором прошло мое профессиональное становление. Город, который строили мои родители. В Солигорске живет много трудолюбивых, талантливых и, главное, небезразличных людей. Город, в котором было много, и я уверен, будет еще больше счастливых минут моей жизни. Поэтому город Солигорск навсегда в моем сердце.